Мы знаем, что распалась связь времен, разрушен город и уад племен. Тебе, отец мой, дом подземный вырыт, резвится в небе стая кончик сов. В равнинах рек, на берегу лесов, на пляшущую девушку смотрим Ирод. Все то, что Бог напишет на роду, как роза детства в брошенном саду, выбухает вечностью и раем. Он создал нас, благословил и спас, но мысль одна томит и мучит нас, что смерть мы себе не выбираем. Дни вечности, простой песок морей, грехи рабов и подвиги царей никто не в силах взвесить и исчислить. Но в жизни, возведенной на крови, истоки и последствия любви научат сердце не страдать, а мыслить.